Нам приятно, что эта выставка в творческой биографии Светланы первая персональная выставка. И нам приятно, что она выбрала нашу галерею для своей первой выставки, для, ну, так сказать, для начала широкой дороги. Светлана, скажите что-нибудь, о чем выставка или ну, как, как эти работы создавались? что вы все пришли. Выставка называется подчинять, это чувство, это не просто так. Я хочу, чтобы когда вы зашли сюда, вы забыли все, что происходит за рамками этого, этой выставки. Просто окунулись в это ощущение, открыли свое сердце, открыли свой разум, просто начали чувствовать.